Пока не поздно. В чем опасность кирпичного дымохода? Интерьер повышенной полосатости. Полосы прорезаем, прокрашиваем, создаем отступанием. И маскируем двери с помощью силуэтов. Дачный ответ приступает к обновлению гостиной для молодой семьи. Первым делом избавляемся от старой мебели и отделки. Громоздкому кирпичному камину тоже не место в новом интерьере. Демонтируем и дымоход. Займемся стеной с камином. Рядом с будущей топкой крепим на саморезы жаростойкие вермикулитовые плиты. Их же укладываем на каркас из металла. Сверху свое место занимает итальянская топка из чугуна, стали и огнеупорной керамики. Для такого мощного камина нужен дымоход большого диаметра – 250 мм. Он шведский, очень надежный. Это так называемый сэндвич. Внутри слой негорючей теплоизоляции. Части легко и быстро совмещаются с помощью раструбного соединения и стяжного хомута. Для нового камина понадобился, конечно, и новый дымоход. Старый был кирпичный, возведенный вместе с этим домом больше 20 лет назад. И дальнейшая его эксплуатация могла бы быть просто-напросто опасной. Дело в том, что кирпич в дымоходах со временем разрушается. Раствор между блоками держится хуже, появляются трещины. И сквозь микроотверстия в комнату может попадать дым, а вместе с ним и угарный газ. Новый дымоход абсолютно безопасный, герметичный, двухконтурный, из высококачественной нержавеющей стали. В верхней части, которая выходит из кровли, зонд-рефлектор. Он, во-первых, защищает от осадков, во-вторых, усиливает тягу. По замыслу автора проекта Анастасии Гуниной в интерьере должны преобладать плавные линии. Чтобы возвести короб для камина, нам пришлось пойти на определенную хитрость. Сначала выстроили металлический каркас, затем обшивали его гипсоволокнистыми листами. Причем там, где углы должны быть скруглены, листы эти разрезали на полоски и, соединив их, получили вот такие плавные линии. Новая топка с остальным корпусом и керамическими вставками. Вот они, на задней стенке. Она еще долго отдает тепло, даже когда дрова прогорят, что существенно экономит топливо. Как видите, стекло трехстороннее, то есть любоваться пламенем можно будет из любой точки гостиной. Стекло, конечно же, огнеупорное. А если дверцу вот так поднять, то получается камин с открытой топкой. В случае, когда нужно протереть стекло изнутри, есть вот такие створки. Они открываются и с этой, и с другой стороны. И легко протирается. В коробе мы предусмотрели два вентиляционных канала справа и слева для вывода теплого воздуха. А так можно открыть или закрыть заслонку. Разжигать огонь мы сейчас не будем, сделаем это, когда закончим всю отделку. Позже на этой полке появится закаленное стекло из соображений безопасности. По той же причине перед камином уложили плитку. Напомню, раньше у наших героев здесь был мрамор, очень скользкий. Плитка, которую мы выбрали, избавит хозяев от опасности поскользнуться. Она имеет приятную шероховатую поверхность, имитирующую фактуру дерева. Это керамогранит, материал очень практичный, и он легко моется. А сейчас предлагаю от нашего очага переместиться к очагу Сталика Ханкишиева. Давайте посмотрим, что он на этот раз приготовит. Здравствуйте! Знаете, каких людей я не люблю? Которые то не едят, это не едят, капризничают. Между тем, я сам тоже не ем кое-что. Я не ем магазинную колбасу и сосиски. Я предпочитаю кусок хорошего натурального мяса. Вы обратили внимание, что мясо у меня слегка заветрено? Оно обсыпано специями. И оно у меня висело на крючках в холодильнике примерно с неделю. За это время мясо подсыхает, теряет в своем весе, но оно становится в результате только лучше. И сейчас нам нужно обрезать мясо, подготовить вот это замечательное филе к запеканию. Это говядина. Такой кусок мяса мясники обычно называют
толстый край. Мясо в результате вот этого выдерживания в холодильнике стало очень мягким. И посмотрите, оно у меня просто в руках раскладывается так, как мне надо. Вот это тоже отличный кусок мяса, но из него мы приготовим что-нибудь другое. А вот эту часть трогать не буду. Нам остается посолить мясо и поперчить его. Если мы посолим мясо и дадим ему полежать, то примерно за час просолится мясо, но только самый верхний его слой. Внутрь мяса ни соль, ни перец не попадут. И мясо останется недостаточно вкусным, недостаточно аппетитным. Поэтому я предлагаю вот какой способ. Я беру длинный филейный нож, протыкаю мясо достаточно глубоко. Теперь на кончик ножа беру соль и вношу эту соль в отверстие. И немного перца тоже направляю туда, в самую глубину мяса. Зубчик чеснока. Раздавить его, чтобы из него вкус получше выходил. Маленький кусочек сливочного масла. И вот заткнем это отверстие ломтиком моркови. Ну вот, почти что все у нас готово, но мясу необходимо придать какую-то более опрятную форму. И его необходимо перевязать бечевкой. Подводим бечевку под мясо и увязываем не слишком туго, а только для того, чтобы придать мясу красивую округлую форму. Очень часто куски мяса, которые запекают без обвязывания, приобретают неправильную форму. Где-то его согнуло, оттуда начинает сок бежать. Лавровые листики подкладываю под бечевку, пускай они будут прижаты к мясу. Вот так вот, пожалуй, что и достаточно. Но теперь, прежде чем поставить это мясо запекать в духовку, его необходимо обжарить со всех сторон. Ставим сковородку на огонь, огонь повыше. И пока сковорода разогревается, поговорим о том, на каком масле либо жире мы будем обжаривать мясо. Казалось бы, какая разница, какое масло? Мы все равно его есть не будем, оно все равно здесь все останется. Но вот животный жир гораздо лучше раскрывает вкус самого мяса, нежели постное масло. У меня здесь гусиный жир. Он у меня остался после запекания гусей. А на хорошей кухне ни один продукт просто так пропадать не должен. Не жалейте времени на разогрев масла и сковороды. Непременно должен дымок появиться. И вот когда появился дымок, только тогда мясо и опускаем в сковородку. Долго обжаривать не надо. Пошел вкусный запах жареного мяса. Вот и переворачивайте. Обжарить надо непременно со всех сторон. Причем обжарить до достаточно уверенной корочки. Этот прием называется запечатывание. То есть сейчас мы как бы запечатываем мясные соки внутри куска мяса. Вот мясо сейчас обжарено со всех сторон довольно уверенной корочкой. Но внутри оно еще абсолютно сырое. Я вас уверяю, что внутри оно не нагрелось еще, наверное, даже и до 20 градусов. Поэтому мы пока что откладываем это мясо вот сюда, в емкость. Пусть тепло, которое накопили внешние слои мяса, постепенно проникает вовнутрь. А мы тем временем включаем духовку. Потому что дальше это мясо будет запекаться именно в духовке. Чтобы правильно запечь кусок мяса в духовке, надо знать кое-что. Если я положу кусок мяса прямо вот сюда, на этот противень, то с мяса, хочешь не хочешь, все равно будет выходить хоть немного соков. И нижняя его часть будет фактически тушиться. Поэтому непременно решетка. И на эту решетку выкладываем мясо. Ну и вот, решетку с мясом устанавливаем примерно посередине духовки. А поддон для сбора соков ставим в самый низ. Кусок мяса я вставляю щуп градусника. Этот щуп просигнализирует мне, когда мясо достигнет готовности. Мясо должно нагреться до температуры 52 градуса внутри. Для говядины этого вполне достаточно. Ага, просигналило. Готово мясо. Готово? Да не совсем. Дело в том, что сейчас, после того, как я его выну из духовки, мясу предстоит, как выражаются повара, отдохнуть. Это означает, что мы его сейчас уложим вот в ту же самую емкость, где он лежал до этого, и дадим там полежать минут 10-15. Наружные слои мяса нагреты сильнее, чем внутренние, и надо дать просто-напросто теплу дойти до самой глубины мяса. И тогда оно получится равномерно прожаренным, без вот этой серой корочки и без сыринки внутри. Остыло мясо. Я думаю, что все готово как нельзя лучше к подаче к столу. Что нам осталось? Осталась мелочь.
Вот убрать ниточки, отложить в сторонку лавровый лист. Все равно его никто не ест. И аккуратненько нарезать запеченное мясо. Обратите внимание, что розовый сок, который находится внутри мяса, он абсолютно прозрачный. Это не кровь, это именно что мясной сок. Часто люди переготавливают мясо, а потом считают говядину жестким и не самым вкусным мясом. Самое главное, чтобы говядина оставалась розовой. Именно тогда она и получается ароматной, вкусной, нежной. А сок? Ну что сок? Потому и говорят сочный ростбиф. Приятного аппетита! Далее в дачном ответе. Интерьер повышенной полосатости. Полосы прорезаем, монтируем, создаем отступанием. Маскируем двери с помощью силуэтов деревьев. Березовая рощица из торшера со столиком и паровозик из кресел. Возвращаемся к работе. Устанавливаем биметаллические радиаторы. У них стальная сердцевина. Такие хорошо справляются с жесткой водой. Подоконники белые, глянцевые. В качестве финишного покрытия пола автор проекта выбрала пробку. У нее очень низкая теплопроводность, и даже в холода такой пол остается теплым. Плашки с замковым механизмом укладываются легко. Сверху износостойкое лаковое покрытие. Итак, Анастасия, готов у нас пол. Причем большую часть мы закрыли вот таким пробковым покрытием с очень интересным рисунком. Мне нужно было, чтобы он гармонировал с рисунком пробки, который будет на стенах. Как вы видите, они перекликаются между собой. То есть вот такая пробка у нас будет на стенах. Двери мы будем даже облицовывать, и каминный короб. Так, хорошо. Она еще и гнется, да? Да, очень приятный материал, он гнется, фактура у него интересная. И вот за счет того, что он гибкий, с ним можно делать разные метаморфозы. Ну что, мне кажется, очень интересно будет смотреться. Да, при этом сочетание цвета теплого шоколада и наши пробки между собой очень красиво гармонируют. Хорошо, а сейчас немного об этом покрытии напольном. Все-таки мы выбирали его не только исходя, ну, скажем так, из таких дизайнерских соображений. Конечно, помимо его эстетических свойств, у него также высокие эксплуатационные качества. И причем покрытие теплое по виду, по своим ощущениям, оно приятное на ощупь. И для детишки, я думаю, будет интересно. Доска состоит из 3 слоев. Внизу пробковая подложка, в середине древесно-волокнистая плита особой плотности, сверху отделочный слой пробки. Совершенно верно. У нас еще на полу есть плитка такая с имитацией дерева. Это второй тип напольного покрытия, который здесь присутствует. И оно специально выбрано по цвету контрастный с нашей пробкой. Как вы видите, в отделке присутствует еще цвет такого темного шоколада. Это отделка дверей, ниша на потолке. На коробе у нас есть темный цвет каминным. И плитка, она тоже такого темного насыщенного оттенка. Ну и плюс, как мы и хотели, вот этим цветом мы выделили ступеньку эту. Она у нас конструктивно осталась в интерьере, она и была до этого. Да, к сожалению, весь дом перестроить мы не можем, поэтому выделили ее контрастным цветом, чтобы не спотыкаться. Хорошо, ну я знаю, что из-за конструктива дома мы еще и не смогли окна больше сделать. К сожалению, не получилось, но это больше из-за разводки системы отопления существующей. Мы ее оставили, при этом установили новые радиаторы. Эти радиаторы гораздо мощнее, чем те, которые тут стояли. Они практически не давали тепла, сейчас же здесь уже тепло. Вы можете это почувствовать. Плюс мы установили новый насос, Который и позволяет нормально прокачивать теплоноситель по периметру всей комнаты. Абсолютно верно. Продолжим. Продолжим. Завершим отделку камина. На полке перед топкой свое место занимает закаленное стекло толщиной 8 мм. Это необходимо для безопасности. К тому же глянцевая поверхность будет смотреться эффектно. Коробу тоже пора преобразиться. Клеим к нему пластичные панели из пробки толщиной 3 мм. Они покрыты воском, не притягивают пыль и не впитывают запахи. С помощью резца и обычной линейки создаем вот такой графичный рисунок из полос разной длины, сквозь которые проглядывает контрастный фон.